Усім здоров'я на телеканалі Скіфія проект від першої особи за участю голови Херсонської обласної державної адміністрації Андрія Путілова. Я вітаю вас, пане голову у нашій студії. Коротко підіб'ємо підсумки тижня, що минув, і поділитесь планами на майбутнє. Наприкінці минулого тижня три громадські організації військово-патріотичного спрямування підписали меморандум про співробітництво і об'єднались у спілку оберіг. Ви брали участь у цьому заході і, напевне, можете сказати, від кого йшла ця ініціатива і що таке об'єднання дасть? Ну, при першею ініціатива йшла із тих от... ребят-отошників, які сьогодні вернулись з Сходу України, які очищались у нашої рідної на сході України і захитили. І сьогодні першочергова задача, яку вони в Херсоня це забота і безпечність, а забота, безпечність жителів Херсонщини, тому що вони сьогодні, коли прийшли з ініціативою областную державную администрацию. А многие, Наташа, многие это те ребята, которые со мной были на Майдане, на Евромайдане в Киеве. Я с ними как-то утратил был контакт, потому что не понял, куда исчезли люди. А когда сегодня происходит демобилизация, это как раз те патриотичные люди, которые валили Владу Януковича в Киеве на Майдане. Сегодня они, они пошли в первых рядах на восток Украины, сегодня они возвращаются. И это была их инициатива создания сегодня именно ассоциации, которые входят сегодня бывшие ветераны милиции, бывшие афганцы и также, также атошники. Сегодня они створили такую как бы, ассоциацию, где Я абсолютно рад, доволен, коли 9 мая я видел які зі мною були з Майдану Майдана, Атошниці, коли я гуляв по парку Слави, і ребята защищали именно мир і спокойствие жителей Херсонщини. Вони 8 травня підписали цей меморандум, да. а 9 вже вийшли на охорону ну, громадського порядку. Была еще назад. Начала була така ідея. Они показали свою боеготовность, они защищали от мало каких-то инцидентов, неприятностей жителей, жителей города Херсона. Сегодня мы отдали честь своим ветеранам. Те люди, которые воевали, люди, которые дети войны, которые возродили после Херсонщину я сказал им большое спасибо да может быть были созданы определенные неудобства что что не было в этом году парада Спорчество победы да не было. но самое важное что мероприятие было прошло безопасно не было никаких скандалов не было драк потасовок милиция милиция полностью локализовала участок Парк Славы, им помогали патриотические силы и все сказали большое спасибо ветеранов. Я ходил, старался пожать руку каждому, обнять каждого, сказать большое спасибо. И праздник, праздник, потому что мне, 40, мне 43 года, и 9 мая всегда праздновал, и буду праздновать. Потому что у меня два деда воевало, два деда пришло с Второй, Второй мировой войны. Но сегодня непростая ситуация. Сегодня идет Необ'явлена війна на територію України. Тому сьогодні, от ми зробили, може, такі незручності. Ну, я ізвиняюся перед цими ветеранами. Ну, це було в целях безпекості житті. Їх же в першу, в першу да, чергу, в аби унеможливити да. різні провокації. Повертаючись до э, спілки обріг, э, скажіть, будь ласка, на яких засадах? Діятиме ця організація. І е, чи постійно вони діятимуть? от у разі такої необхідності масових заходів, як от, скажімо, на 9 травня? Ну, тобто прийшли з Востоку, Ребята прийшли з восток, востока. Понятно, що сьогодні ми здано у нас єдине вікно, при облдержадміністрації, де кожен сьогодні вона который, який воював на восток України. Іменно он сі приходя приходять в приходять воєнкомат. Втора у нього задача це пройти… психологическую реабилитацию, медицинское, медицинское обследование и в случае, если есть какие-то медицинские то он получит медицинское обслуживание. То есть это в первую очередь мы создаем единое окно. Военнослужащий выпадает в базу, где четко социальное, социальное, социальное будет за каждым будет социальное определенное звено закреплено. И ребенок будет отдыхать на бесплатной основе uh -huh. на море, где каждый военнослужащий должен быть трудоустроен. Поэтому мы предоставим несколько вариантов. Сегодня мы, во-первых, ведем переговоры с охранными компаниями, где я благодарю все охранные фирмы, которые сегодня отликнулись в нашей инициативе и предоставят возможность, чтобы атошники могли работать и получать достойную заработную плату в этих охранных компаниях, которые, mm -hmm. которые охраняют бюджетную освету, то есть это библиотеки, школы, музеи. Там где, именно бюджет, там, где мы из бюджета финансируем охрану. То есть мы четко поставили задачу, что они должны, эти охранные компании, брать на работу оточников. И, и охранные фирмы нас слышат и понимают. Второе, мы вместе, вместе со службой занятости, с милицией, разработали целую программу, которая называется «Шериф» где 300, а я думаю, что даже это будет 400 человек будут охранять территорию Херсонской области и патрулировать вместе с милицией и охранять безопасность Херсонской области. То есть каждый, то есть ну, ну, некоторые получат возможность работать в этих в этой компании в этой шери в организации шериф, и вместе с милицией будут контролировать город и область. И заработная плата будет достаточно немаленькая. Таша будет на уровне на уровне органов милиции, на уровне органов милиции. Многие, многие, которые захотят открыть предпринимательскую деятельность зеленая улица. Зеленый, зеленый свет мы будем содействовать, помогать и сопровождать каждого точника, который захочет заниматься предпринимательством, кто захочет получить землю для того, чтобы обрабатывать, кто-то захочет заняться бизнесом на берегу моря. Каждый военнослужащий, который захочет заниматься предпринимательской деятельностью, будет зеленая улица, зеленый свет. В принципе, как и другим предпринимателям. Но ну, здесь мы будем четко сопровождать каждого. Ну и те люди, которые имели свои рабочие места, мы четко будут подключены наши юристы, где мы не допустим, что человек потеряет работу. Каждый военнослужащий, житель, который именно херсонец, житель Херсонщины, Будет сопровождаться социальными, социальными службами областной державной администрации, и без работы не останется. Мы все понимаем, что такое афганский синдром. Ребята пришли с войны, они смотрели смерти в глаза, и поэтому наша задача сегодня именно взять под заботу, под заботу их семьи и их непосредственно. Скажіть, будь ласка, яку увагу влада приділяє саме психологічній реабілітації військовослужбовців? Ну у нас у нас сьогодні, во-первых, наші медики психологи проходять определене обучення. у нас сьогодні поставлена задача, щоб саме психологи отримали. возможность обучения в Израиле. Сегодня Израиль является лидером именно с mm -hmm. точки зрения медицинской, психологической реабилитации. И нам просто цей досвид близкий. Да, и поэтому четко-четко есть понимание, что будут работать профессионалы. Есть, конечно, проблематика в том плане, что языковая, то есть там в Израиле готовые mm -hmm. сегодня обучать людей, об, об, обучать наших психологов, но есть проблема с, с, языком. Но эту проблему мы также решаем. Одну вас заверю, Наталья, что каждый военнослужащий, это, будет более трех тысяч жителей Херсонщины, которые вот будут возвращаться дом, домобилизованные угу. к, к, к нам, массово, на родину, каждый будет на есть. контроле. Каждый будет на контроле, каждый будет, под, будет, у каждого будет забота. Уже сегодня детки этих военно, детки военнослужащих, угу. вы знаете, что ездят на Франковск дружат с франковскими семьями, и когда их папы будут возвращаться домой, они будут понимать, что была забота, была забота власти. Мы также будем встречать э, детей ивано-франковских, военнослужащих, которые воевали на востоке, на востоке Украины, также будем заниматься их, их приемом, так как принимали наших, наших детей. Сегодня uh -huh. очень важно для того, чтобы дружила юг Украины, дружил западная Украина, для того, чтобы объединить Украину, показать вот ее красоту. И мы Черным вместе. морем, Азовским морем, вместе. Херсонщина. И мы рады принимать всех жителей Украины. А мы также довольны, когда наших, наших деток принимают жители Ивано-Франковска, Львова, Тернополя. І других западних областей України пане голову в області стартував підготовчий етап децентралізації. Ми вже не один раз обговорювали із очільниками громади, сільськими селищними головами цю проблематику, і наразі вони обговорюють зі своїми громадами можливості об'єднання. Скажіть, як ви аргументуєте в першу чергу необхідність таких змін і чи всі їх сприймають адекватно, чи всі їх прагнуть цих змін? ну то ми, ми розуміємо, що 23 три незалежності Была политика, что брали постоянные кредиты в западных, в западных банках. И у нас дошла ситуация того, что 70% долг в ВВП Украины. То есть это недопустимо. И прибыл сюда бюджет проедания. То есть сегодня есть четкая политика, позиция президента, что мы должны двигаться в децентрализации. Да, это может быть такой, такие сегодня шаги. И будет трудно воспринять общественность, но других вариантов нет. Для того, чтобы хорошо жить, для того, чтобы развивалась Украина, мы двигались в Европу, надо много работать и надо проводить реформы. А именно реформы в децентрализации. Сегодня, буквально на прошлой неделе, приезжал к нам специалист Киева, который четко, это ученый, который четко mm -hmm. показывал, как сегодня развиваются местные громады. Большие суммы денег тратятся на чиновничий аппарат, именно на содержание колов сельских рад, аппарата. И фактически человек-то не может в сельской, в сельской раде получить определенные услуги. Он все равно вынужден ехать, вынужден ехать в район. Поэтому сегодня именно стоит позиция сделать модель, по примеру, по примеру европейской, то же самое Польши, когда мы объединяем громады, делаем центры с населением там 15, 15 тысяч вокруг, вокруг какого-то экономического центра, экономического ага. узла, где есть школа, детский садик больница, транспортная развязка, экономические центры. И на базе этого центра делаем все такую громаду, район, где каждый житель села может поехать в район и получить ту или иную ту или иную услугу. Это первый вопрос. Второй вопрос. Сегодня Европа готова помогать Украине финансировать не Киев, потом через определенные определенные прокладки министерства ведомства угу. и деньги доходят всего а сегодня э, именно европа заинтересована непосредственно работать с этими, с этими кремадами, которые сегодня будут угу. вновь образованными они уже стали бороться к сожалению с нашим чиновничьим аппаратом поэтому это тоже как выход и президенту угу. сегодня с одной стороны Но им на кордонее э, надо заниматься вы по ним все это прекрасно понимают и войной по стокам украины вооруженными силами Украины, обороноспособностью практически заново возрождать украинскую армию. И с другой стороны, процессы экономические должны идти в нашей стране, децентрализации. Конечно, сложно идут реформы. И мне так, так же, как главе областной державной администрации, хотелось бы, чтобы это шло быстрее. Хотелось бы, чтобы уже завтра наступили, начали европейские стандарты. И поэтому, когда я собираю... Чиновников областной державной администрации и территориальные органы, я говорю, мы должны делать реформы, не ждать, когда эти реформы придут с Киева. Должны делать пилотные проекты здесь, на местах уже у себя в Херсоне. И также, и также самый проект шериф – это именно нами разработанная программа, где служба занятости, занятости милиция, областная державная администрация фактически делает сегодня пилотный проект, мы нашли финансовые ресурсы, где 400 военнослужащих mm -hmm. будут задействованы э, в охране безопасности области. Это наш проект, именно разработанный а можно будет поделиться с уже после. Мы сегодня обязательно хотим создать коммунальное предприятие при областной державной администрации по сопровождению инвестиций. Сегодня есть проблемы. Инвесторы приходят сегодня к Ферсон и натыкаются на непонимание со стороны чиновников. Поэтому идем этим путем. И масса-масса у нас других есть. То, ну, чиновники іноді і один одного не розуміють, не говорячи вже про інвесторів. Тому сьогодні, Наташа, я прежде всего стараюсь і і біз, і бізнес и э, бизнес в области, в областную державную адміністрацию, территориальную Люди, які в своє время були чиновниками, поняли, наскільки э, неефективна модель, как закончилась, коли она була зацентра, mm. некоторые ушли в бизнес. Беру человека, который проработал хотя бы 5-10 лет в бизнесе, обратно. Просто уговариваешь. Мало кто хочет идти с бизнеса обратно в систему в систему ну, государственной знаю, да. службы. Но я просто им ставлю, говорю, если не мы, кто? Если не мы, кто сделать сегодня будущее наших детей, сделать европейские стандарты и демократические ценности? Сегодня должен каждый занять гражданскую позицию. Начать, прежде всего, надо себя делать европейские стандарты. Поэтому децентрализация... Непростой процесс. Мы, я фактически устаю, потому что с утра до вечера провожу встречи с головами районов, с сельскими радами, с представителями общественности, с депутатами областного совета, где происходит модель децентрализации. Непростые разговоры, но буквально мы должны сегодня... Модель данную реализовать. И посылать информацию на добровольной Сделать это на добровольной основе. Это есть, теза. И, и вы знаете, есть положительные примеры. Я возьму пример мэра Голой пристани, uh -huh. который недавно приехал с Польши, который видел своими глазами, как работает модель децентрализации, как, что такое европейские стандарты. Этот модель, до речи, идеальную для нас. Конечно, я сегодня, который является идеологом европейских стандартов, европейских, стандартов на территории Херсонской области. А я сегодня еще поставил другую задачу. Я хочу именно многие голов районной администрации обязательно отправить в Европу. А в Европу сегодня работает самолет. Херсон, Стамбул, Стамбул. Со Стамбула можно попасть в любую точку Европы, и это прекрасная возможность мне внедрять, показать головам районных администраций Европу. А сегодня есть это посещение выставок, конференции, обязательно я это буду Полу делать. Полы деяльности душат один раз увидеть, чем десять раз я буду им рассказывать. Потому что когда десять раз им на пальцы рассказывают, что такое европейские стандарты, что такое угу. Европа, как в нее надо двигаться, они это хотят делать. Но когда они это увидят, а у меня больше половины голов районов, может даже процентов 80 не были никогда в Европе. Поэтому сегодня обязательно каждого главы района я обязан создать Европу. Угу. И после этого, я думаю, -лицом, и реформы, так и реформы будут вводить гораздо мне проще на территории Херсонщины. Одно хочу сказать. Когда у меня заходит спор со многими головами районов, сельских, сельских рад, сельских советов, два варианта. 100 километров отъезжаете от Москвы, смотрите на деревни российские, угу. деревянные Избы нет, электроэнергии зачастую в многих селах. Коррупция, это которая, газа. которая погрязла, да, сегодня она есть и в Украине, но в России сегодня она просто фантастическая коррупция. И американский сенатор называет Российскую Федерацию газовой, газовой заправкой. Казалось, так оно и есть. И Украина, которая сегодня получает по-настоящему независимость, свободу. Сегодня у нас один только шанс для того, чтобы двигаться вперед, это двигаться в Европу. И когда даже чаще, часто общаясь с пожилыми людьми, Ветеранами, когда я встречался, я их очень просил. Если мы сегодня живем ради детей, ради внуков, как внук обратился к ним, сегодня мы к внуке хотим для Украины европейского будущего. Обращаемся к ним, поддержите инициативу нашу. Мы хотим, не хотим Совка, мы хотим именно, чтобы территория Херсонщины, Украины... це була європейським государством. Підтримайте нашу ініціативу. Анатолій Петрович не Він взагалі сказав, що коли б можна було вступати до європейського союзу, окремо взятою територією, то гола пристань була б була б уже там. Ми під час спілкування з вами часто торкаємо тими туризму, тим більше, що ви бачите його певним локомотивом розвитку економіки регіону. Що конкретно робиться на рівні влади для того, аби залучити якомога більше відпочивальників до нас? Зараз, на жаль, не так часто не приходиться бути в Києві, тому що... Что... Постоянно очень много работы происходит на местах в городе, в городе Херсоне. Но когда я последний раз был в Киеве, я был поражен от количества рекламы Грузии Грузия в Киеве. Поставила себе задачу максимально популяризировать территорию Херсонщины. Потому что сегодня Херсонщина ⁇ это жемчужина Украины. И у нас сегодня и Черное, и Зовское море. У нас большое количество заповедников. И не только Сканьянова, но и Черноморский заповедник. Бесверный заповедник, мы сегодня остров Джалгач, мы сегодня делаем один из самых крупных природных парков, от Новой Каховки до, до, Лимана, и поэтому сегодня надо это все популяризировать. Сегодня создана рекламная продукция, сегодня сделан видеоролик, который я прошу лично каждого голову областной державной администрации, чтобы данный ролик крутился по всей территории Украины, то есть в каждой, uh -huh. в, каждой, в каждой области. Сегодня мы должны популяризировать Херсонщину. Вот на этой неделе пройдет туристический форум в Каховке, где будут принимать участие ну, большое, большое количество людей. Сегодня у нас целый ряд проектов. Uh -huh. То есть сегодня первоочередная задача – популяризация Херсонской области. И в частности тот же самый аэропорт, который сегодня… У нас ежедневные рейсы Херсон-Стамбул, а это, вы знаете, загрузка составляет сегодня 80-90%. Это небывалые цифры. Сегодня мы также рассматриваем рейсы, и обязательно этот вопрос мы решим, мы решим и в Тель-Авив, Херсон-Тель-Авив, и Херсон-Киев, и в другие части, другие члену, части вот, Европы. Херсонщина, сегодня мы ее открываем для, для всей Европы, для всего мира, для Украины. Да, с одной, с одной стороны, произошла аннексия Крыма, и это, это трагедия для Украины. Но есть в, в этих проблемах есть сегодня потенциал Херсонщины. Мы открываем Херсонщину новую для всей Украины. Открываем херсонские плавни, открываем бессверное заповедник, Касканию Новую, жизнерадостных Херсонцев И очень важное сегодня развитие тури туристической отрасли mm -hmm. в целом. Требует этим Обязательно. ресурсом. Вот не было бы счастья, так не до не, допустить, не допустить хаотической застройки сегодня побережья Черного моря. Потому что а вы видели, что произошло в Железном порту. Сегодня я четко вожу красные линии вдоль, вдоль Черного моря, для того, чтобы не было хаотической застройки, незаконных строительств. Будут созданы генеральные планы сегодня над этим. Вопросом работает главный архитектор Ходин. Это мы все сделаем в ближайшее время. Мы обязательно. Треба на да, лад. проведем, проведем земельные торги, где будут именно время когда создадим генеральные планы развития районов, будут созданы потенциальные территории развития, где на открытых аукционах через интернет данная земля может быть куплена любым потенциальным инвесторам под тот или иной проект. А деньги будут идти на развитие инфраструктуры, дороги. Освіщення, каналізація, вода і багато другі інфраструктурної проекти туристи, з якими я особисто спілкувалася їх дійсно зачаровують наші красоти, але дуже розчаровують наші дороги. Вони дійсно хочуть подорожувати Херсонщиною, гарними, гарними наташа. Дорогами. Хочу вам сказати один нюанс в Херсоні. Дороги лучше, ніж в Ніколаєві і в Одесі. К нас часто приїжджають гості, і котрі йдуть в Херсон. Они ставлять встають приміри Херсон. Вони далеко до ідеалу наші Херсон ані. Очень плохії дороги. Uh -huh. Ну, по отношеннях дорогам Ніколаївська і Одівська область лучше. Ну, не треба порівнювати з гіршим, треба да, прагнути да, до да, кращого. Да. На, на ці вихідні, буквально в рамках Днів Європи в Україні, планується дуже багато різноманітних заходів. І мені особисто цікаво, чим з вашої точки зору вони відрізняються від тих, що проходили у попередні роки. Мені здається, дещо відійшли від. Формальности такой. Меньше, меньше, вы знаете, популизма и больше реальности. Сегодня фактически все поняли, что будущее Украины это Европа. И, и сегодня День Европы, это как раз тот первый шаг, где э, большое количество, вы знаете, живет представителей европе... европ... ев... ну, европейцев, живут на территории Херсонской области, живут болгары, живут греки, живут немцы живут разные культуры и народности. Они будут показывать, они будут показывать именно прелесть, свою культурную, ну, именно свою культуру этих стран на территории Херсона. Будут спет, будет спет гимн, будут спет гимн Украины, где мы постараемся попасть в книгу Гиннесса. Будет большое количество разных мероприятий, которые сегодня в ОДА, на сайте УДА все, все это дело разложено. Многие, у нас будет очень много таких при приятных неожиданностей я приглашаю всех жителей Херсона, Херсонщины на данный праздник. Херсонщина, Херсон – это Украина, а Украина – это европейское государство. Поэтому сегодня от каждого зависит будущее нашей страны. Обращаюсь прежде всего к пожилым жителям Херсонщины. Сегодня очень важна ваша позиция. Именно мы, внуки, дети, определились, чтобы Херсонщина, Украина, была европейским государством. И готовы над этим проектом, процессом работать. Первый шаг ⁇ это децентрализация Украины. Больше роботи для того, щоб створити європейські стандарти демократичні цінності на нашій землі. От коли ви повернулися до теми децентралізації, скажіть як з цим справи у інших регіонах? Ви підтримуєте особисті стосунки із головою Івано-Франківської адміністрації? У них розпочався цей Івано-Франківська, Дніпропетровська, Ніколаївська область, uh -huh. Львівська область, Київська область. Знаєте, Наташою прихожу домою в час два часа uh -huh. ночі. И прихожу на работу очень рано. Вот сейчас вот процесс децентрализации, каждый день принимаю районы, сельские рады. Фактически процесс идет непросто. Я думаю, Херсонщина поддержит децентрализацию, что я стараюсь с каждым головой сельской рады общаться. Говорю, У нас других вариантов нет. 23 года независимости э, фактически формировали такую страну потребителей. Дайте нам деньги, мы построим школу, садик, больницу, сделаем дороги. Другая задача. Давайте научимся зарабатывать деньги, давайте научимся платить налоги, давайте сделаем это прозрачно и давайте потом заработаем бюджет и эффективно данный бюджет распределим. Бюджет той же самой громады, новой громады, где может не стоит сделать очередную школу, а может стоит реконструировать соседнюю школу. И не стоит, допустим, может в детском садике менять окна, а может достаточно провести какие-то другие мероприятия, поменять котел. Может, надо заниматься вопросами развития, допустим, провести воду в, том же самом, в той же самой громаде, сделать дорогу. А самое важное, очень часто тяжело убедить депутатов развивать аэропорт. Я говорю, давайте деньги вкладывать в развитие, давайте думать вкладывать деньги в будущее. То, что принесет потом заработок всей громаде, области, района, села. Зачастую упираюсь в стену, что вот все-таки школа, садик, больница. Но если сегодня не будем вкладывать деньги в развитие, те же самые аэропорты, мелиорацию. Не будем вкладывать деньги в создание новых рабочих мест. У нас не, не, будет, не, будет, не будет финансового ресурса школы не у, утримывать школы, садики и больницы. Сегодня моя позиция. Давайте научимся зарабатывать. Давайте сделаем ирсунчену сильной. мощний. Іменно для зробимо так, щоб здесь люди много зарабатывали и много работали. Щоб наступного разу, коли ви приїхали до столиці, то запрошували не на відпочинок до Грузії, а на відпочинок до Херсонщини, так, аби все було Ну я всіх цих чиновників сразу предупреждаю, что вот при доцент після децентралізації підвищаться заробітної плати, потому що та всьої сенс децентралізації. Надо буде більше работать. Надо буде більше работать. Скажіть, ви будете спілкуватись із учасниками туристичного форуму? Дехто з них вже бував на Херсонщині в різні часи, дехто буде вперше? От про що би вам хотілося їм розповісти у першу чергу? Як би ви презентували Херсонщину? Буквально кількома фразами? Трудно сказать, допустим, за Херсон тремя фразами. Я готов бесконечно рассказывать о Херсоне, о Херсонщине. А больше всего, как, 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 как головым районом, не рассказывать о, Херсон, о Европе. А мне проще взять гостей всех нашего Херсонщины и приехать показать пламя херсонские, показать нашу херсонскую Венецию, дачи, показать Лиман, показать Асканья-Нова, показать Черноморское побережье и именно... Показав, я б в словах многі не передав, показати жемчужина України. Херсонщина жемчужина України. Сьогодні як ми будемо цемчужин відноситися, цієї жемчужини, в тому числі екологічно цієї жемчужини. Хай подивляться самі і роблять висновку, да. так? На сьогодні ми закінчуємо, але тільки для того, аби вже за тиждень повернутися і детально відзвітувати про зроблене. Дякую. Дякую вам за участь. Дякую большой. До